разливы рек твоих, как пряди волос льются. Степь инеем белеет поутру, седые полосы берез осветит солнце. Спокойно и уверенно встречаешь ты зарю. Все в мире нынче зыбко и враждебно, а ты с открытой душою, без доспех. Пусть недоброжелатели кидают камни, знай, глубина способна покрывать их всех. Душа твоя пускай не обмельчает, святынь твоих теперь уж не сломить. Во времена безбожия, во время атеизма, смогла ты семя веры сохранить. Подними взор, благоволение близко, стряхни всех мерзких идолов себя. Господь исправит все твои кривизны, из своего источника напоит он тебя. Ты припадешь иссохшими губами, встав на колени, будешь жадно пить. Мы на земле твоей построим храм, крови Христа подвластно землю исцелить. Не сломленная тьмой, моя Россия, мы грудью встанем за твоих детей. В единстве и в молитве ходатайства соединятся множество церквей. Тело Христово вновь станет единым, конфессии очнутся ото сна. Живого Бога армия непобедима, не против плоти, против духов зла. А я любить не перестану твоих дождей неровный стук. Поверь, настанет время, и уже настало, когда хвала поднимет к небу сотни рук. Мы будем пробираться по хрущевкам, в деревнях призраках будем искать. Мы непрестанно будем звать на перекрестках, мы будем верно жатву собирать. Паук, что лапками цепляется, будет от Бога говорить к сердцу царя. И серп наш пусть заточен будет, нас заждались созревшие поля. Ангелов крылья да будут распростерты в защиту стариков, вдов и сирот. Сердца наши да будут к ним открыты, и кто имеет, тот пускай дает. Расширятся жилищ твоих покровы, распустит ветви плодовитая лоза. Бог обратит народ к незыблемым основам, и расцветут сухие города. Не бойся, слышишь? Не смущайся, не будешь более постыжен. Бог приготовил брачные одежды, он облекает славою тебя. Господь затопит сердце таким миром, что посреди врагов ты будешь восседать. Отныне ни одно орудие не в силах святыни твоего народа растоптать. Божьи слова, как щелочь, очищают. Свобода через истину дана. Землю родную милость покрывает. Семьи спасенные, спасенные дома. И кто будет внимателен, услышит, как песня рождается в недрах земли. Из рва глубокого хвала поднимет пленных. Голос возвысит зов трубы. Бог выступит за свой народ в обрани, как ревностный и сильный исполин. И возгорится пробуждение знамя огненно-красным пламенем зари. Красивая застыла в ожидании, свой взгляд направив к вечным небесам, сердце открытое для посещения. Да будет место Божьим чудесам, величественной поступью пройдется огонь от духа, что до ревности влюблен. В волю Отца вернет свое творение, и кто доверится, тот будет им спасен. И назовут землею вожделенной твоих неровностей шероховатые хребты, и зацветут прекрасные растения, где были волчицы и терние шипы. Восстань, светись, взошла слава Господня. От этих дней и до конца веков Божий ковчег из поколения в поколение, стандарты Божьи, истина основ. Светись, когда покроет мрак народы, светись, когда Бог землю потрясет, светись, и пусть твой свет во мраке к спасению души многих привлечет.